А это одно из самых моих любимых весенних растений, цветов. Гусиный лук называется. Видите, какое милое растение, маленькое. Кстати, оно растет в диком виде, просто в лесу. Вот этот гусиный лук я принес еще когда был студентом. Из леса, так он мне понравился. Мне, правда, говорили, не сажай ты из леса ничего, гусиный лук станет сорняком. Нет, он не стал сорняком. Он, видите, вот такими вот маленькими куртиночками растет в некоторых местах. Очень меня радует. И, в принципе, никому не мешает. Не знаю, мне очень нравится гусиный лук. Меня он очень радует. Так что рекомендую обратить внимание на это очень скромное, но замечательное.